там ничего не выросли Чего напиши? Чего? Чего? Она? Дима, купуй себе что нибудь стильное. Просто тебе тейка зековская пона. Хорош. Мне она подобается. Ты что-то за ухо включила? я один единственный Рома, один единственный человек на этом белом свете. С таким помощником, как ты, приходится самому ложить плуг. Да, напишу, да. И с таким все один в один, как и вчера. Но хоть коротко и ясно. Пишем сердечко. А Ч вот, правильно? Да? Помешавшись на варениках, на третий дубль ничего нового, кроме чеснока со сковородки на столе нет. Да. Есть такие мужики, очень сильные, они волосатые, они. От них пахнет табаком, от них пахнет коньяком. Виноват один гармон. Это он. Еще и оставшие вареники. Запаривают походу. Напишу да. И это каплимет. Кто пишет Европа? Да. Действительно Европа. А батько мешая тархун с кисляком, предвкушая последствия, улыбается. Хорош. Молодцы люди не А живут как в глухом лесу, и никто на пути им никогда не попадется. Да. На ухо покраснело и горит огнем. И даже увеличилось, да? Наверное, я как смушка за ухо. Но это пока он не дает молоко, он такой добрый. А сам как бы со временем не сдал мясникам, чтобы обновить машину. Ты кто? Кто? Обвинят меня в чем-нибудь будет. Так, не может хватить уже сутками до... Ну, может, хватит уже сутками доставать кошку? Дай ей хоть минуту покоя. Да я и даю. Так я и даю. You know. Не минуты покоя, не секунды покоя. Не могу без тебя. Что же это такое, как в, в этой песне? Спасибо, люди, за лайки. Цыгане нервно курят в сторонке. Тай, чого? Причому вообще цыгане в видео, де ми емо. Да, щевчу В Выиграй не играю вообще. Думаю, собі скачать и дудл джамп. Не дудл джамп, а ото... птичкой. Вот а птичка ее вот так от Кто помнит, как она называется? Вот го. Вот, вот Ну вы понял. Думал ее скачат. Так и вспомнить бы, как она называется. Так, своим блогерством уже так достал бедную кошку, что пора ей хорошие руки находить. Неужели? напишу и знак вопроса поставлю в конце. А у мамы захватывающий отбивной вареник, как на ви... наживку, что-то явно не пошло. что Где? Так, надеюсь, у меня чат отображает все сообщения. Так, якась дурня. Та не, не дурня. Ты топ, спасибо. Привет, Карина. А к вареникам сметану или майонез не додумались прикупить? Хоть и на столе дурного да много. Забыли про майонез. и плачущий смайлик отправим. Забыл и про майонез. Ну куда уж без сисюканья, когда ветер в голове. Да? Ветер в голове. А я влюбленный во всех девчонок своих двора. Най да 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 В мире столько мест, где я еще ни разу не был. Смачного вам всем дякую. Дякую, люди, дякую. Я уже есть так такой жесть Привет, Софика. Лужок вернулся. Была уже вся шутка, но напишем да. Ветер в голове. Портвейн крепленный. И песни под гитару до утра. Пау -пау -пау -пау. Мамуся чуть не вывела все смачного. Дякую. Дякую, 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 дякую. Ухилян, в смысле? Эм, Друзья, твои каверы, а вот ты их э... 10500 штук наштамповал. Не, там всего лишь 140. 140 камер. Причем плюс 100 Это канал чувака. Ты топ, ты не краще. Спасибо, София. Хорошо, Себ, Себомджик. Молодец. Здорово, брат. Иван, привет. Я в шоке, конечно, от тех людей, которые мне такие пишут. Это, это по-любому, какие-то дети. Я думаю, это до 14 лет, то, что, ну, постарше, я точно такого не писал. Как справи? Да, такое, что все чешется, покусали мошки, вухи попухали, руки почервонили. Ужас, короче. 12. Ясный Иван. Короче, я сегодня приболел. О, Софийте уже 11. Так, кто-то мне просто сердечки ставит. Кинем сердечки людям. Бедная Джессика на привязи. Та не, она не бедна. Так. Ясно, файна, фарма, штайн. Це бомжик, лопух. А, это тому чуваку пишут. Аленочка, привет. У нас котики, песик, разница ти... Ай, ты смайлик поставил. Ёлый палый. с Киева и Святом. Спасибо, Сергей. Будет 12-15 желтня. Ясненько, София. Так треба. Такие условия пользования Ютубом. Если я так делаю, значит, это имеет смысл. Но рассказывать про его я вам не собираюсь. Извиняйте, это секретный секрет секретного секрета. Так, тузик разумный, да. А чё кричишь? Уважай своих ледачей, окей. Где ты взял такую шапку? На гумці брат з батьком знайшли і купили по приколу. Дехто по 2 години ліпить і повщик в тебе по 10 хвилин. Так треба. В цьому є нескільки вещей моїх з контакту. Здоров, Сережа! Привет, Долинов! Привет, Сергей Юрченко! Спасибо! Да замолчи ты, Сергей, елки-палки! Так, может вы наркоманы, вас, глючиков не 10 хвилин. Зараз в ВТБ шампунь будеш брати. Ні, завтра вже будемо брати шампунь в ВТБ. Сьогодні вже ні. Житомирська область, Коростенський район. Тут пишет шапка зека. Чого не реки Каріна? Ти маєш Ты виду...

она каже, поверьте мною, а, Димон, э -э -э, ты чё, э -э -э, ты брат покрути. Люди, перезапущу трансляцию, приходите зараз в новую. ка начнется прям зараз. Всех жду, погнали.